Я так понимаю, что у нас тут парные костюмы в основном. Ну, много парных костюмов, которые по отдельности рассматривать, оно даже как-то не очень. Поэтому мы будем проводить конкурс парного и распаренного костюма. Вот как-то так. То есть, ну просто, у кого парные костюмы, те выходите парами, у кого распаренные, выходите распаренными. Вот. И нужно будет выйти по очереди. Сначала всем, наверное. Нет, сначала по очереди выходим. И делаем как бы защиту своего костюма. То есть надо рассказать немного про свой костюм, его происхождение, что он как бы означает, кто его изготовил. И после этого следующий, следующий, следующий. А потом мы методом голосования по количеству и интенсивности аплодисментов будем определять э, победителя. Вот самые смелые, кто начнет, самые такие ярко-ярко-синие, небесно-голубые. Прошу вас. Всем добрый вечер. Мы мы семейство Ладомиров, Ладомир и Ладомира. И мы представляем наш костюм. Наш костюм появился очень таким чудесным образом. У меня в Крыму есть очень любимая мною подруга, которая очень талантлива и волшебно шьет, сотворяет, я бы сказала, изделия. Она их не просто шьет на заказ, она чувствует человека, для которого шьет, она на него настраивается, она может понять, что нужно этому человеку, какой ему нужен костюм и как, как, как он будет в нем выглядеть, какие цвета ему нужны, какие украшения к этому костюму. И я просто захотела для нас с Ладомиром костюм в одном стиле, то, чтобы у него рубаха была, у меня платье праздничное. Я ей просто сказала, Анташ, мне нужен, нам нужен костюм вот на двоих праздничный. Никакие тебе рамки не говорю, что это должно быть, как оно должно выглядеть. Вот как ты чувствуешь нас, так нам... Только рамки своей талии. Да, просто мы им сказали свои, мы ей сказали свои размеры, и приехав в очередной раз в Крым, а, вернее, даже она нам его передала. И когда я его развернула, и мы его одели на себя, это ну, просто какие-то волшебные ощущения от этого костюма. И потом я еще и увидела, что он именной, то есть тут вышита Ладомира. Она очень красиво рисует, она вот нарисовала этот образ, а потом его здесь вот изобразила в виде вышивки. Тут и солнце, и месяц восходит, и цветы. Ну, то есть вся вселенная, можно так сказать. И интересно, что вот Алдамир, когда одел рубаху, ну вот как -то. Да, мне в этой одежде, что вот отличительная особенность, которую вот я редко чувствую, вот что это именно с одеждой связано. То есть когда я ее одел, я вот почувствовал такое вот состояние, что хочется вот вот, вот так вот, как расправить плечи что вот это состояние праздника нужно, в... ну не то чтобы в ней нужно, в ней хочется вот как-то вот сиять, вот, и... и поэтому этот наш парный костюм, он несет с собой праздник. Вот так вот. Благодарим. Спасибо. Вы как будто сошли с вот этой вот картинки, очень в тон и очень в тему. Да, люди, вышедшие из мечты. Следующие номина... кон конкурсанты. Просим, просим. Всем добрый вечер. Мы Иван до Надежда из славного города Днепропетровска. Вот. Наши костюмы очень интересны тем, что это свадебные наряды, сшитые моей супругой Надеждой. Состоялось это событие совсем недавно, мы его решили провести в славянском стиле, поэтому в элементах, в узорах вы можете увидеть солярные символы, древние славянские, арийские символы, перунов цвет, свет инглии, Алатери, обережные символы на женских, ну, на женском платье. Есть еще символы различного плодородия, защитные символы. Да. Наряд состоит из длинного платья в пол, пояса с символами обережными, очелья и... И чего еще там? А, и сережки. Да. Ну, за мой наряд расскажет надежда. Мужской наряд состоит из вышиванки. Брюк, также пояса и очелья. Ачелье связано крестиком, в своб... выши... вышито крестиком в свободное время, езды на разные фестивали, в поезде, на отдых в Карпатове. Там. Ну, то есть, когда едешь, свободное время есть, и вот вышивалось. А... Ачелье Надежды изготовлено из ниток. Это плетеное ачелье. Ну, в общем, очень красивое, очень, очень праздничное и светлое. Спасибо, спасибо. Я после вашего выступления задумался о происхождении слова «солярка». Почему-то. Надо будет подумать об этом на досуге. Еще номинанты. Конкурсанты, пардон, конкурсанты. На нас дивляться, так приємно, посміхаються. Ви нас так підтримуєте. Дякую. Ми сім'я, шість років живемо в селі поруч, одружилися вісім років назад. У нас народилися двоє діток уже на землі. Коля, мене звуть Лена, і дідочка наша Любавушка і синок Мілан. Міланчик він себе називає. Міланчик. Міланчик. Оля для себе ми придумали в минулому році перед самим фестивалем. Цьому році, ну в минулому році ми перший раз приїхали, перший раз фестиваль ми приїхали, і дуже хотілося бути оригінальними і гарними. І ми до того свята приготували такі наряди. Дуже приємно, ми стали в цих костюмах дуже знаменитими. Нас кругом фотографували, кругом друкували. Ми таких всіх посміхаємося, компліментів отримали. А що хочу сказати про наш костю, наші костюми. Дуже приємно і дуже цінно в наших костюмах те, що наші костюми зроблені із домотканого полотна, яке передано передали нам коліні батьки. Це полотно ткала його бабуся. Узори і узори на лібавушкині сорочці теж вишивала Лібавушка на бабуся. І ух, каже, ну друзі, <посте> ну, так. Це Така красиня, так, у нас марокінцем. Діти Покрутись. Я Миколаєв, Іван, просто я тут був і, і хочете, як я пісні ну, давай. Пісню давай. Вам заспівать, вам заспівать. Ну, я, ну, я хочу на балалайки. А він хоче на балалайки, ну це окрема концертна програма, щось з балалайкою. Він тут аж давно мріяв вже вийти на велику сцену. І Ну значить, у нас полотно нам достався рулон бабусіного домотканого полотна. Досталося нам дві свитки і чотири сорочки. Чотири сорочки одну ми бабушки пошили. З однієї сорочки я перешила такі головні убори. У нас їх теж два. І чоловіку такий гарний костюм достався. Все він хоче, щоб я йому вишила. Ну поки що на символи такі в нас ще ми не, не зріли, але отак ми виглядаємо. Я надію, що гармонічно всі такому дому простому стилі такий. Селяни Черкащини з узорами смілянщини. Так, так. Ну, я вам дякую. Особисто мені більш за все подобається зуття наших номінантів. Двоє старослов'янський стиль. Всі ходили босоніж. Я впевнений, що так воно і було. Наступний конкурсант. Добрий день. Мене звати огонь Вітер. Я не знал, что будет конкурс какой-то, и совершенно не претендую на реконструкцию. То есть просто взял те вещи, которые, которые я здесь планировал одевать, и в которых я знаю, что я не пропаду. Это костюм бытовой, но не рабочий, такой повседневный. История этого костюма. Я хожу в походы и обратил внимание, что даже очень дорогущее, дорогущее снаряжение, которое там в десятках э, тысяч гривен, измеряется просто за курточку, мембранки все, все равно неудобные. Э, сид, сидеть возле костра э, плохо, э, искры летят, прогорает, по лесу пройдешь, затяжки, э, все дождевики э, очень быстро протекают. Э, ну, в общем, много неудобств, ну и цена, конечно. И все такое вот затянуто, и как-то не по размеру, все равно приходится подгонять под себя. Я подумал, и очень мне нравятся исторические фильмы. И как-то смотрю, люди и выглядят тут как-то по-другому. И э, я уверен, что через века люди вот так вот шли, и им было удобно. Они, они бы не носили неудобную какую-то одежду, чтобы вот так вот ходить, вот так вот. То есть. И... Кое-что в книжках э, прочитал, как все было. Ну, сейчас я тогда опишу костюм. Он многослойный. Многослойный. И поэтому он, в принципе, всесезонный вообще. Просто если жарко, то снимается верхний слой. Э, если прохладнее, на надевается другой, э, другой слой. Далее. Почему это не рабочий костюм? Потому что длинный. длинный. Для работы удобнее чуть-чуть покороче. Но э, так как вот такая длина, в принципе, может быть в нем можно работать и и зимой очень хорошо не задувает, не продувает. Э, по, э, пояс шерстяной э, это обереговый даже, э, потому что шерстяной э, дальше э, карманов нет. Может показаться, что это неудобно, но есть один большой карман за пазуху все. За пазуху все ложилось. Либо можно придумать мешочки, которые на пояс, топор за пояс, что угодно, все цепляется на пояс. Вот. Дальше. Штаны специальные, тоже там ластовица вставлена, которая не стесняет никаких движений, ничто не хрустнет, не треснет, ноги можно поднимать как угодно. Вот, вот так. Рукава славяне делали довольно длинные. Это какое-то вот мистическое, я так слышал звон, не знаю где он, я так примерно, то есть не могу полноценно это объяснить. Какое-то там мистическое там значение имело, они длинные, но здесь сейчас у меня липучки, а вообще это либо браслеты деревянные какие-то, металлические, там, медные, бронзовые, костяные, либо просто шнуровкой, и они когда длинные, тоже не стесняют никаких движений, ничто нигде. Далее сейчас что еще? Нет, ну пояс пояс шерстяной обереговый, вот. А вот это это вообще верхняя одежда самая верхняя. Я ее брал для того, чтобы у костра сидеть, чтобы никаких прожигов не было, если я там курточку одену. Также она по лесу ходить, как я уже говорил. Когда по грибы, можно даже одеть современную там куртку, дождевик. И сверху на дождевик вот это. Дождевик сам по себе промокает, а брезент он сразу промокает, но потом разбухает. Он потом разбухает и уже не так промокает, как дождевик. Сейчас я одену. Да, этот недостаток тяжелее. Но это брезент, он состоит из чего? Вот в этой ткани здесь э, хлопок и лен. Ну, в одну сторону идет хлопок, а, а вот так лен. Ну, я, я не знаю, как сделать легче. Ну, то есть, наверное, синтетические, опять же, современные э, какие-то, а натуральные ткани все равно тяжелые, наверное, будут. Причем сначала эта ткань, вот из такой ткани там костюмы сварщиков делают, по-моему, он сначала он такой дубовый, как, как доска, а потом, а потом он как-то вот размягчается. У меня сверху еще запана есть рабочая, это такой прямоугольник, одеваешь э, через шею, тоже на любую одежду, если дрова надо на плече пронести, чтобы не замазать и не порвать э, такую обычную одежду. Ну, ну, сейчас ее здесь нет. И... тоже важный момент. Пояс длинный. Можно тебе микрофон держал? Пояс длинный. Не просто вот так вот завязывается, а вот как у борцов, знаете? Вот так по двойному, по двойному, вот так и вот так. И здесь через два. рукава короткие рукава короткие они не мешают не умываться обычно если верхнюю одежду сделать полноценно вот так э, будет мешать либо умываться либо работать постоянно будут грязные э, какие-то засаленные э, ну, для повседневности часто нужно будет стирать быстрее идет износ э, вот, вот так с капюшоном с капюшоном и еще так чтобы ничего не забыть потому что это я рекламирую мне не хочется. Я вот смотрю, мы в поселениях живем, и в повседневности очень часто вид такой, как у оборванцев. Знаете, ну жалко нормальную одежду, и в секонде где-то купили для того, чтобы после дождя в огороде поковыряться, такое, или по грибы сходить, и ну как-то вот неприятно, совсем не так. И очень хочется, потому что действительно на природе в такой одежде чувствуешь себя очень, очень уютно. А вот этот вот это тоже хэбшная обычная стропа. Ну, я понимаю, что совсем, совсем не так это было тогда, но это можно заменить обычной веревкой, вот такая, какая есть. Ее можно использовать, вот пошел по дрова, и без специальных, либо что-то нашел интересное туда, куда пошел, и нужно, нужно как-то это транспортировать. Взял, завязал, сделал такой рюкзачок. И, и две, две лямочки через плечо перебросил Я так иван-чай заготавливал Пошел, сразу набрал, еле взвалил на себя вот этим вот поясом И он за спиной не мешает и э, также принес И рукава теперь, вот смотрите, длину Тоже очень интересный момент Вечером комары кусают Вот так сделали, либо холодно Либо холодно, тоже вот так вот сделали и э, рукав должен быть достаточно широкий. Вообще у славян были, как я читал, очень широкие рукава. И если, э, например, э, период боевых действий, туда можно было нож спрятать. И, и, и вот так вот рука в руку также можно и греться. Когда один, одна рука, ну, у меня довольно э, такие э, узкие, а вообще они пошире должны быть. И вот так вот рука в руку, и вот так вот можно тоже греться. Ну вот, в принципе, и все. Браво! Да, это я все делал сам. Ага, ну, ну, сам. И поезд кал тоже на дощечках. Ну и а, а дело в том, что тут не сложно. Тут выкройки вообще э, такой никакой нет. Просто прямоуголь. Потому что на ткацком станке ткет, ткется, и потом, чтобы вырезать, это сильно ну, ну дорого. Вот представьте. Овец, овец или э, лен, хлопок, его надо добыть, его надо выделать. Там какой выход вот, этой, вот этих волокон, и чтобы потом что-то обрезать, и там мы сейчас обрезаем. Но с другой стороны, тоже современная одежда, она вся затянута и очень, очень строго отмеренное такое маленькое количество материала. А сюда материала уходит очень много. Но зато оно потом окупается тем, что ну, вообще ничто не сковывает. И чувствуешь себя совсем по-другому и, и свободно. Это такой костюм старославянского космонавта, я так понимаю. Он не пропадешь нигде в таком костюме универсальный. Еще, еще у нас номинанты. Не думал, не гадал. Да, добрый вечер, друзья. Алексей говорит, тут вообще старославянская одежда, а у нас как бы новославянская одежда. То есть я так думаю, что это... Э, зов предков носить такую одежду, чтобы она была натуральная, красивая и со смыслом, вот. А уже в новой интерпретации э, созрела у меня идея, благодаря моему мужу, что надо ему пошить хорошую красивую рубашку. Причем, он, говорит, э, он у меня такой человек, который э, очень не, не носит ничего такого, что вот э, как говорится ширпотреб, то есть старается одевать что-то такое, чтобы было именно для души. И говорит, буду носить только то, что ты сделаешь там своими руками. Да. Вот. И я, ну я не такая швея-мастерица, к сожалению, я учусь только. Посоветовалась с нашей хорошей знакомой и говорю, помоги мне. То есть помоги мне сделать красивую рубашку для мужа. И через пару дней она мне звонит, говорит, мне снится сон, что э, вот эскиз этой рубашки, но тут все закодировано. Значит, здесь хмель вышитый хмель это мужской символ. На хмелю сидит стрекоза. Стрекоза это наша дочка Полина. И рядышком летит шмелек такой, Елисей. А я вот тут вот одуванчик, это вот это я тут нахожусь. Вот такой вот эскиз придумался нашей хорошей знакомой и сделался раскрой. Вот наш шмелек прилетел. У него, по-моему, самый интересный костюм на сегодняшний вечер. Самый старославянский, древний такой, адамовский. Еще. Вот. И придумался, а штаны шила наша хорошая знакомая Ольга э, Фукс э, из поселения Чемариевка. Она, она Зустрич называется, поселение Зустрич, село маривка Вот, это очень тоже интересная творческая такая личность. Вот она художница и сама ходит в хороших таких одеждах, в своих, своих работах. И всем старается тоже вот шить натуральные... А, она еще, кстати, надо шила этот костюм по пядям. штаны она шила по пядям. То есть она Лешу измерила по своим пядям. И пошила ему такие штанишки. Да. Без, без сантиметра, без размера. Пусть по, по пядям. Спасибо большое. Говоришь, Во, а ты... ну стесняется, да. Все поняли, стесняется. В общем, что мы можем сказать в оправдании своих костюмов? Да ничего, да, ну просто я такой человек, ну у меня просто гардеробщик большой в этом плане. Там есть всякие модификации. Но вот в этом костюме я хожу по городу запросто, и никто не это самое. Вот это просто.